с вами Яна Мемус. И сегодня мы будем... мое видео будет о том, как мы будем играть в стуки-стуки. Значит, вот это вот игроки. Значит, вот это, знакомьтесь, вот это вот Аня. Значит, вот это вот, он не хочет, чтобы я его показал. Лунтик 228, да, Теш? Да, все верно. А сейчас это Матюша, поздоровайся. Я чихуахуа. Да, 2 пятюня. И 2 пятюня. Красава. Значит, да, так, вот это вот мама Ани. Значит, сейчас мы будем играть, и думаю, где-то раунда 2-3 я точно засниму. Если захотите продолжение, в принципе, я его и так положу. Я начинаю считать. Все, мы начинаем. Сейчас она начинает считать. Что первый раунд до 30. 30. Так, подожди, можно я быстренько расскажу Глебу? Он не знает. Минутка правил, мы вернемся. Правила практически закончились, сейчас мы начнем играть. В 12-ю школу никуда не убегаем. Да и смотри, Нет, не закончились. Моя мама стуки. Все, теперь правила точно закончились. Опа. Если вдруг моя мама найдет тебя, она говорит, стуки из-за Глеба. Мы уже играем. Вот. Еще новые игроки. Еще новые игроки. Вот это Милана и вот это Яна. Помаши YouTube приведу. Что ты делаешь? Я снимаю на YouTube видео. Для тебя сейчас. Прости. Я за Машу полетел, потом смайлик. Надо? Маме Выключи. там и Не могу. продолжаем. Зачем? Не разреши. Все, заняться. Все, начинаем играть. Ты понял, как играть, Глеб? Все, начинаем играть. Так, Тимофей, это меня... Все. Я считаю. До 30. Начинаем играть. Мил. Помаши хотя бы. Привет, я на YouTube это выложу потом. Ладно. Я-то на YouTube. Я сейчас не в таком состоянии, что привет передавать. Все, ладно, хорошо. Я за тебя придам. Ладно, передает вам привет. Давай быстрее. Вот это, что не Саня? Он уже ищет. Как только мы добежим, я вернусь. Ух. Вот мы почти добежали. Вот это вот школа. Вот это вот Милан. Все. Не подавай виду. Иди как обычный человек. Я не могу. Вот небо какое у нас светлое. Яна! Фух. Так. Я только 2 партии игры сниму, да и все. Не, просто мне наступали нервы. Нет, Яна не очень нравится. Больше мне нервы не трепачут. Хорошо. Так. Вернемся. Хотя нет, не буду ничего мне. Я тебя не буду тогда снимать, я не буду камеру. Если не буду, то я вот так вот, ниже шеи. Где она? Я не вижу. Ну, кстати, да, приближаться еще у меня ночной режим стоит. Хоть у меня в пикселях, но там будет видно. Вот. Я на YouTube выкладываю. У меня 3 подписчика, из них это Рома, Алина и Катя. Не надо выкладывать, пожалуйста. Я не этот, я за Машу лицо. Я за Машу лицо, там смайлик только прилеплю, да и все. Он не снимает. Где надо смайлик говна? Ну, хорошо. Там такой тоже есть. Тебе и приклею. Ну ладно. Мне четко кофточка, кстати. Ты просто не бегаешь, чтобы не обычно. Не знаю. Да нет. А куда мы идем? Мы идем за Миланой. Милана больше знает, наверное. Пиво, апельсин.
Так, мы... Машина Макара, нифига, он не приехал. Да, приехала машина. Идем сюда? Я. О чем ты? Это машина. Ну, не слепые, не такие. А у меня у айфона лучше. Мне еще до телефона нужна камера. Ну, если камера там есть. Я только 2 раунда засниму, да и все, я не буду всю игру снимать. Ну, всё тогда. Пара-па. Господи, это не бабушка. Надо быть осторожным. Вот на мне, наверное, идти. Я потом говорю, давай. Может, пригнемся, может, а то мало ли? Нет? Что? Может, пригнемся, а то как-то так нормально, да? Белый, черный, коричневый идет, еще, а второй, еще и третий с камерой идет. Хотя, и, кстати, она мне разрешит. Я не знаю, что я снимаю. Тихо, идем. Мы прохожие. Да нормально, да, в таких же одеждах и третий с камерой идет. Как и начинали. Ну, если мы придемся, мы запалим. Как бы, если мы за машиной пригнемся, мало ли, во-первых... А ты, если она сюда придет, там и жопа. Да. Давайте ждем машину. И чё? Пойдем. Идемте со мной. Пошлите. Не светит. Матвей, не шлепай. Она сразу видит. Да, Макара нас не шлепает. А что ты это не знал? Просто Так, просто сиди. тихо. Матвей, выруби камеру. Палим. Так, а там не видно, я как будто просто в телефоне сижу. Так. На свете она сейчас спала. Вот из-за Матиши нас всех спарят. У тебя хреновый план. А где она? Там. Ой, тут надо. Не полезь. Ёжик. Да. Где она? Матвей, не пались. Это самый фиговый план в моей жизни. Тенек, сядь. Ну туда. Вернемся чуть попозже. Матвей. Так, мы возвращаемся. Сейчас у нас, значит, план капкан. Милана все объяснила. Значит, мы сейчас сидим, и как только она отойдет, мы побежим. Нет, она может специально так отойти. Надо, блин, а как мы, откуда мы узнаем? Блин, и как? Ждем. Ждем чего? Ну мы уже, слава богу, не будем, никто из нас не будет. Смотри на камеру, где она. Она за тобой шла. Где машина? Пойдем? Рискнем? Матвей, пока мы будем сидеть жопой тут уже сидеть. Матвей, давай ты вот так вот сходишь за дом, вот так вот к этому дому, посмотришь, где она. Да, кстати, давай. Ты мелкий, Если- тебя мало заметно. Да, если она далеко, то ты кивнешь головой нам. Да. Мы уже не будем водами, это хорошо. Не факт. Матвей, Да чё он встал-то там? я тоже. Тихо. Тихо. Голос не помню. Вот. Я крышку, да?
Ты рискнешь, я с тобой. Народная, точно. И космонавт. Да где она? Я, короче, пойду к Матюше. Почему вы там сидите? Вы там сидите, гений. Вы бы нам подавали знаки, ушла она или нет. Можем рискнуть. Я буду смотреть туда. Может, она ж может сзади сейчас подойти, посмотреть и вот так вот. Вот она там. Кому? Нет, я, кажется, все-таки только одну игру запущу. Уже 11 минут идет. Так, блин, а там тоже неудобно. Мы не видим, где она. Матвей, он в беседку пойдет. Кто беседку идти не будет? Смотрим через... Нету? Че? Я предлагаю вернуться в беседку Так и что? и сидеть. Так будет палевно. Может, она там уже стоит и будет палевно, что типа, знаешь, сидела 4. Ну, Аня там вот так. Голос у тебя, Оксана. Но зато мы не будем потом. Может, мы вообще не будем выходить, пока они не зададутся. Не факт, они могут засалиться. В смысле? Тетя Оксана первая была. Не, Я смотрела. кого первым засадили? Явно не нас. Мы не будем, все. Мы уже не будем. Ну, не, я одну... Матвей, спрячь в кусты, а? Да, кстати. Ладно, вернемся чуть попозже. Ух. Короче, мы сейчас походили немножко и... Что там? Никого идем? Никого. Так идемте. Может, подождем, пока она дойдет до этого угла, и потом резко побежим. И явно, по крайней мере, как явно, не знаю, ну, Матюша, блин, для Матюши это рискованно. Для тебя и для меня это будет нормально, мы быстро бегаем. Вот Матюша, не Милана, я вот в сторону сниму. Вот она тут стоит, вот. Я нижнюю сейчас сниму. Нет, я говорю, я быстрее нее добежать смог. Это рискованно, она ж может начать подходить, смотреть, она ж может к нам идти. А мы пока из этой беседки вылезем 2 часа. Что шоркает, и Матвей идет туда. Как во всех хоррор-фильмах. Что? Там? Кого? Черную тень? Это тетя Оксана, наверное. Да ничего. Черная волосы. Пойдемте. На машине. Пойдемте, короче. Видел ее? Нет. Давайте просто встанем за угол, блин, не знаю, вот. Милан. Ну, блин, для них, вот для меня план просто встать за угол, подождать, пока она к этому углу начнет подходить. И тогда блин, ну а вдруг быстрее, я не знаю. Вот тем летом я ее смог обогнать. Ладно, чуть попозже еще раз. Короче, мы, кажется, потеряли Матвея, и он пошел проверять и исчез. А, нет, все, не исчез.
Я ему памятник поставлю, если Ну, он ему еще... ничего не будет. Ну, конечно, мелкий. А тут 3 здоровых кабана таких. Не хочу оскорблять, но слона потом. Ну, конечно, это известно. Сзади смотрите, что она задняя. Сзади мы услышим, что кто-то идет. Она все равно будет слышно, там то ли трава, что шаги будут слышны. Все-таки... Ой-ой-ой, что-то мне не нравится, мне не нравится, что он бежит. Нету там ее. Что около трусин. Это близко к этому. Это близко к этому краю и к этому. Это очень близко, так сказать. Хочу... Почему она не хочет проверить задний дом? Я понимаю, но если это... Хотя да, это риск. Да, у меня контент для детей. Это шуточки про то, что ты говоришь, не к месту. А хотя я все равно потом поставлю, что это видео для взрослых, чтобы потом мне YouTube не прислал сообщение. А? Если ты выставишь, я тебя Я это выставлю. Я же тебе уже 3 раза сказала, я не бойся, я твое лицо, потом там с маликами. А он опять бежит. Ты что думаешь, я просто так снимаю, да, на память, потом взял. Ой, какая красота я снимал. Нет, я выложу, я твое лицо с маликами заложу. Какой? Ну какой лавочки, их там до хрена. Вот бы сейчас было хорошо, если бы она к Яниному дому подошла, вот к этому подъезду. Где ты? Ты шо... Я во втором подъезде в этом доме. Это 50, а я в 48. Да, ну, самым последним тогда, ладно, нигде Яна живет. А зачем мы говорим местоположение? А ладно, это все равно не знаю. Иди туда, смотри. Вон она! Сутки. Да хрен знает я. Я там бабушка сейчас, наверное, еще искать будет. Что где? Знаешь, сидит, видео снимает. Кто? Все. Короче, пойдемте просто у угла станем и все. Давайте кем-то пожертвуем. Яна. А я что? Матвеем давайте. Тетя Оксана. Это она. Да? Все, мы потеряли его. Все, мы потеряли его. Над кем же теперь? У меня Кем же Яна. теперь? Ян, Нет. как дела? Плохо. Да? Почему? Давай. Короче, я пошел с этой старой тактикой встать у угла и побежать. Ну просто все, мы вот стоим, и что он нам дает? Кстати, угла. Кстати, у угла, она ж когда будет проверять, мы резко побежим. Есть вариант, что мы ее обгоним. Если нет, то все, мы уже водами не будем, это факт. Ну типа только вот, что мы стоим, что мы там в беседке будем сидеть. Что так, смерть. Окей, пошли. Короче, встаем у угла сейчас. Давай, Яна, выгляни. Я встану в позу. У меня уже 20 минут видео снимает. Ты чё? Давайте на считалочку. Плохо видно. Там кто-то сидит. Я бы не сказал, чтобы там она сидела. Короче, посмотри сама. Давай ты прям тихонечко выглядишь. Но там не особо, там вот видно, что кто-то сидит в беседке, и кто-то сидит в этой.
Вообще нету ее. Ее нету? Прикиньте, за деревом стоит. Она может. Если у нее есть варианты, что мы тут Сейчас можем побежать. рискнем. Давай ты тогда. Первый. У тебя тут. Давай ты последний побежишь. Когда мы уже на полпути будем, ты побежишь. Ага, мне тем более стоит. Стуки! За себя! Стуки за себя! Да! Мама, ты еще туда ушла. Есть! Давай пятюню! Дай пятюню! Они пришли! Мама, не достукали! Короче, я бота! Бежит! Мы, короче, стояли все это время за домом, потом сидели в той беседке. Да вы вообще бессовестные. Почему? Я тут круги наяриваю. А они там сидят. Ну, Хашечки делают. почему? Так, у нас вода. Да. Значит, ладно, не буду больше снимать, потому что это и так очень долго видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, наберите просмотры. Всем пока, ждите второй части.